Місто Жовті епідеміологічна ситуація на 1 люте. У 12 школі в двох старших класах захворіло до 37% учнів. У п'ятницю процент заболіваємості по школам був 11,3%, сьогодні на утро вже 8,8%. Тобто ми бачимо спад заболівання. Але очень критическое состояние в 12 школе именно по двум классам, потому что мы мониторим по двум классам. Как уже сказал Владимир Васильевич, по 10 классу это 37,5% и по 11 классу 26%. То есть наблюдается динамика повышения заболеваемости. Поэтому отдел образования предлагает на вот эти два класса из всех школ сделать для них карантин. Медико-санітарна частина доповідає про поступове збільшення кількості хворих за останні дні. За прошлую неделю у нас незначительное было снижение респираторной инфекции, практически на том же уровне. Всего на 20 случаев меньше. Но у нас уменьшилось взрослых и немного выросло чуть-чуть у детей. Дети пошли в школу, стало чуть больше. Поэтому у нас было всего 628 случаев зарегистрировано. Из них респираторных 608, грипп 62. То есть, наши ставят грипп, когда нет действительно ни кашля, ни насморка, есть только повышение температуры, боли в мышцах, боли в суставах это действительно грипп. Температура держится 3-4 дня, а потом уходит. Но есть у нас уже и осложнения. Но детей было больше. Вот как раз у нас детей зарегистрировано 206, 310 случаев э, против 265, а взрослых 318. Но ну, у нас единственное, вы знаете, наш лежит э, педагог в Кривом Роге, еще в реанимации. Ну, в общем-то, состояние стабильное, улучшение есть. У нас одна есть вирусно-бактериальная пневмония, это молодой человек, 37 лет. Вот. Но но стабилизировали, постоянно держим контроль с реанимацией областной, показаний для реанимации нет мы лечим, в принципе, стабильно кислород держит, и все нормально. Есть осложнения бактериальные. У нас 6 детей с пневмониями лежит в детском отделении, и 4 взрослых в терапии, и 2 в реанимации. Но здесь такие более-менее уже стабильные антибиотики у нас пока есть, правда, льются ручьем. Мы вот те денег, которые есть, пытаться будем закупить антибиотики, потому что их недостаточно. Остальные у нас растворы немного есть. То есть на экстренную помощь мы пока удерживаем. Переповнене інфекційне відділення. Там на сьогодні там у нас 25 кухнік, на сьогодні 36 брольних, дітей 13 з респіраторної, взрослих 12 з респіраторної. Остальне є кишечні інфекції і гепатити. Зберігається високий рівень травматизму на дорогах. 47 випадків за тиждень. Нічого не змінилось із вакцинами для покусаних тваринами людей. Вакцин просто немає. Мы сейчас столкнулись с тем, что, в общем-то, упросили сделать четвертую вакцинацию э, нашим людям. Это ветврачи плюс э, две женщины, которых покушала бешеная кошка. Вот. А это четвертая вакцина. Надо еще две делать. Сейчас пытаемся связаться с больницей Мечникова. Но, к сожалению, с главным робиологом, говорит, по области практически вакцины уже нет. А им нужно, это нам, считайте, нужно еще шесть доз. То есть два э, человека нужно Доделать им вакцинацию. И есть одна женщина, которой одну надо доделать вакцинацию. Она в связи с погодными условиями не смогла выехать в Мечниково, но у них тоже уже вакцина заканчивается. Будем пытаться связаться с Реженко. Может, хотя бы это считается группа А. То есть, когда уже укушены животными, может, сможем, чтобы они зарезервировали. На наступней сессии міськради депутаты вырешать, что ж робити з с бездомными тваринами, не повиривати же ему сим зубы. У, у нас, нас есть дилемма, нет. вы знаете, у нас есть дилемма. Защитники животных против того, чтобы совершали действия с собаками по усыплению там. А с другой стороны, у нас есть много в городе людей, которые укушены собаками, пострадали, действительно, реально пострадали, и они требуют немедленно разобраться. Значит, скажу сразу, деньги в бюджете у нас есть, предусмотрены. Единственное, пока я хотел сам разобраться, как это сделать более правильно, потому что у нас происходило не совсем так, как надо. Там в городе прямо совершались эти умерщвления, ну, как бы надо было, фирма должна отлавливать, на самом деле. На самом деле фирмы делали немножко не то. Міський голова подякував Схит ГЗК за допомогу в расчищении міста. У відповідь почув наступне. Комбінат работает в обичному режиме. Что касается заболеваемости, у нас э... Значит, в понедельник, среда, четверг проходят э, селекторные оперативные совещания с участием всех руководителей подразделения. То на сегодняшний день, э, значит, э, что касается гриппа, э, ну, тенденция к спаду ну, намечается. В общем-то, у нас вопрос один есть. Это я его хочу задать, если к нам есть. Значит, я, насколько знаю, я работаю из ПЖРО тоже, Значит, ну там чтобы наши ближайшие улицы, там тротуары и так далее. Значит, насколько мне сказали, до сих пор незаключенный договор с ПЖРО. Значит, я понимаю, там надо провести конкурс, но это с сентября месяца якобы хороводы ведутся. Значит, в связи с чем чего? Хотелось бы да, слышать. В данном случае вопрос решен будет. Мы с Анжелой Владимировной, руководителем управления финансового, обсуждали эти ситуации. Проплаты будут осуществляться по факту выполненных работ. Договора между ПЖРО и предприятиями ВОЗВОК. Есть. Есть эти договора, акты, актируются работы и будут производиться оплаты. Единственное, у меня была просьба к коммунальным предприятиям, ну и к ВОЗВОКу, Просьба все-таки ну, бережно относиться к, к, нашим затратам, потому что это деньги с фонда бюджетные. Но все-таки, как бы, вы поняли, чем экономно чуть-чуть предоставлять акт, потому что можно, я понимаю, снега настолько много, что можно потратить эти деньги за месяц, все там 200 тысяч можно чуть-чуть растянуть все-таки. Тем не менее, все оплаты будут производиться. Работа, Проблем у нас по уборке города нет, за исключением того, что просто нет техники, которая могла бы эти улицы убрать. То есть на сегодняшний день на оперативном совещании с коммунальниками, как коммунальным предприятий выяснилось, что у ПЖРО на сегодняшний день единственный трактор, который может взять снег, который есть в городе. Единственный трактор. Все остальные предприятия также, скажем, дают по трактору. Водоканал дает трактор. А чисто места занимается уборкой полигона, у них бульдозер, который на полигоне твердых бытовых отходов также расчищает снег и разгребает мусор. Вот такая проблема. То есть проблема, Владимир поверьте мне, проблем нет. Значит, ваш вопрос, который вы поднимали по барельефам, которые были украдены. Надо отдать должность сотрудникам полиции. Нашли они лиц, которые это совершили, но, к сожалению, эти лица были, не были заключены под стражу, и эти лица по городу ходили, болтались, пока их не задержал Спецподрозділення Дніпродін поліція. Що ж стосується долі пенсійного фонду в нашому місті, то боротьба за нього продовжується. Правда, позитивної відповіді згори поки що не надходило.